3, 3, 2, И сегодня я расскажу вам о украинской легенде Евгений Конопрянко. Ну, это не легенда, но для меня это легенда. В общем, если вы набираете 5 пальчиков вверх, то я вам рассказываю о новом игроке. Начнем. Итак, Евгений Конопрянко родился в 1989 году. Ему 26 лет. Я думаю лет по 30. Он из Кривого Рога. В Днепре он играл ну, под номером 10. Мне бы лучше было надели, но для, для меня это был основной игрок Непра. В общем, сейчас я нашел в Севилью по бесплатному контракту. Ну, у меня контракт закончился. С он, конечно, не хотел продлевать, потому что ему уже не с кем-то играть. Зарой. В общем, неважно. Сейчас я играю в Севилье в под номером 22. Не знаю, сколько ему платят, но я думаю, ему платят 3 миллиона где-то евро в год. Э -э, забивает голы. Если хочешь посмотреть на победителя Севилья против... Э -э, ну, в общем, фантастический гол Коноплянки к, ну, Виль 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 Вилле. Это просто бог, ну что мне сказать. Гол где-то был с 30 метров. Вот Можете сейчас прям остановить видос, перейти и посмотреть, потом вернуться. Ну, конечно, я ждать не могу, так что продолжим. Он, еще раз повторю, он ушел по весатому контракту. Он даже в Фейсбуке выставил фото, где он живет. Так, ну, конечно, он живет сейчас в квартире. Там, думаю, игрок живут в квартире. Это как-то нелогично. Ну, это было такое фото, когда он переехал он с Неправо, это... видео в общем, он уже играл за, против Барселоны и против Реала. К, ну, кстати, Барселоне забил, но это... Забыл. Как, ну как? В общем, не важно, я забыл, это матч, это какой-то матч. В общем, а супертропик какой-то, я забыл. А, ну, к сожалению, Барселона выиграла 5-4. 5-4. Уровень Севильи и уровень Барселоны. Это ж два разных уровня. Конечно, не хочу обидеть Севилью, но она немножко с... Слаб... Ну, она, конечно, слабее играет против Барселоны. В общем, он э, сравнял счет на 4-4. Сравнял. И вывел матч в дополнительное время. В общем, там они на каком-то 118-й, по-моему, забили минуте. Барселона, ну и она выиграла. Но все равно, счет 5-4. Представьте, Барселона и Севилья. В общем, он еще по сыграл с Реалом, был лучшим игроком матча. Он сделал одну, одну либо две ассисты. По-моему, что он точно сделал одну. Не знаю, вторую сделал, но мне кажется, одну сделал. В общем, я не знаю. Извините, что я вас путаю. Мне кажется, он сделал... Ну, одну точно сделал, а вторую не знаю. Ну, в общем, можете посмотреть там, вести там. Коноплянка лучший игрок матча Реал видео. Вам выдаст и там посмотрите. О, да, он, он, да, он был игроком матча Реал Савири. Он же проиграл, познакомился с Кристианом Лонадо. Да, взял так, привет, Кристианом, здорово. Ну, в общем... Помо... Ну, это еще не конец, нет. Не выключай видос, не надо, пожалуйста. В общем, для меня Коноплянка хороший игрок. Кстати, у нас есть еще Ермоленька. Правда, он отказал в Руси Дортмунд. Почему? Почему? Не все равно. В общем, Коноплянка для меня игрок хороший. Он вполне хороший. Он, кстати, самый дорогой игрок Севилии. Представьте, человек пришел, отыграл Дополнился, он играл полсезона, пол сезона, но он стал уже самым дорогим игроком. Он стоит за миллионов 10 евро. За 10 миллионов евро, представьте, игрок стоит миллионов евро. Это же какие деньги. Это при том, что, помните, был слухи такие, что Неймар придет в Реал за 190 миллионов евро. Наряла это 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 миллион ну подожди, Реала одна копейка это как не знаю это как листик который вообще не нужен что это что это за деньги у нас есть 400 миллионов в кармане что это за евро что это за что это что это такое что это скажите что это это монета или что в общем, конечно, я думала, он хочет за Реал играть, и оказывается, он хо... в Барселоне. Пишите в комментариях, за кого вы, за Барселону, либо за Реал. Я за Реал. Пишите свои прогнозы на завтрашний классику. Реал Мадрид. Уле, уле, уле. Да. Мой счет, что 2-1 Реал играет. И то, второе они зовут чудо клинда. В общем, не важно. Еще раз, ребят, повторю. Можете ставить лайки и подписываться на мой канал, пожалуйста. Вот я оставил видео фокусы. 24 человека. 24 просмотрел. Да, 2, 2 подписалось. Да, молодцы, спасибо вам. Подписалась. Ну, пожалуйста, можете подписаться, я вас прошу. Если я вам что-то не нравлюсь, я не обижусь, то пишите в комментариях. Либо, может, и дизлайки и написать в комментариях, я буду справляться. Ну, пожалуйста, оставляйте комментарии. Ну, мама моя, даже моя мама оставила. Прошу вас, ставьте больше лайков, можете дизлайки ставить. Но пишите в комментариях, чем я вам не нравлюсь, я буду справляться. Только, пожалуйста, не надо писать маты какие-то, окей? Okay? Без этого. Подписывайтесь на мой канал. Пожалуйста. Вот хотя бы я неделю хочу, чтобы в неделю подписывать либо три человека. За неделю. Пожалуйста. Вот я вас прошу. Вот каждое видео, почти каждое. Кроме там, извините, или мой друг Саша, по-моему. Извините, либо мой друг Саша. Я не помню уже. Э -э, посмотрел 17 человек. Фокусы посмотрел 24 человека. Висла 24. Почему вы лайки не ставите, я не понимаю. Пишите в комментариях, в общем. прошу вас, пожалуйста. И ставьте лайки, и подписывайтесь на мой канал. Ладно, вы просили, у вас это надеюсь. Ну, пожалуйста. Знаю, десять, десять, десятилетний мальчик смотрит это. Десятилетний мальчик выпрашивает у вас это. Ну, я тоже хочу, хочу, чтобы канал развивался, не хочу, чтобы он завис. В общем, вот так я приготовил воскресенье, ну, сейчас я расскажу о следующем видосе. Воскресенье, ну, Канапрянк я уже рассказал. Ставьте лайк, если вам нравится Канапрянк, либо пишите комментарии. В общем, воскресенье я рассказал про... Работ... О, извините, я все заговариваю. Воскресенье я расскажу вам о... Мне... Я не расскажу, а у меня будет челлендж. Челлендж. У меня, ну, смотрите, в воскресенье у меня будет два видоса. Один о теннисе, ну, не как я играю, а там упражнения для него разные. А второй будет видос совместный, там, один челлендж и еще что я умею. Это будет футбол на улице, но мне, правда, помощь будет нужна, чтобы мама, мама будет снимать. Так что, если поддержите маму лайком, пожалуйста, и папу, а то вы увидите Ладно, надеюсь, я вас выключу. Я заговариваюсь, я же, помните, вам говорил, я плохо говорю по-русски. Выклянчил. Вот, поправьте меня. В общем, я это сделал у вас, на надеюсь. В общем, подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. Пишите в комментариях, что не так, если я что исправлюсь. А с вами был поплогги внутри Спасибо за просмотр. Всем удачи. Всем пока. Еще раз говорю, 5 лайков и я снимаю по новым этом. До воскресенья. Гайсы. Я думаю, вам это знакомо. Да, я его тоже смотрю. В общем, всем удачи, всем пока. Спасибо, что меня посмотрели. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Пишите в комментариях. Еще Да, пишите комментарии и ставьте больше лайков. И подписывайтесь. Можете ставить дизлайки, но с дизлайки умышленно, окей? Okay? Чтобы вы... За что? Хотя бы. Ну, чем я не буду исправляться, да? Ну, первый дизайн понимаю, свет. Ну, ладно. В общем, еще раз спасибо, что мне посмотрели. С вами был Попол 3321. Всем удачи, всем пока. Бай-бай.